Важно то, что мы э, даем возможность, мы отработали несколько технологий, в частности, технологию тягового привода, технологию зарядки аккумуляторов. И... Представьте себе троллейбус, который ездит без контактной сети. Пожалуйста, вместо контактной сети в этом троллейбусе находятся аккумуляторы. Это в двух словах, чтобы было понятно. Я вам хочу сказать, что этот автобус, ну, может быть, раза в полтора дороже, чем э, дизельный аналог. Примерно, в полтора раза. А электроавтобус окупает себя до двух лет. В то время как дизельный автобус, по-моему, до пяти лет. У нас есть поддержка. Сегодня депутатский корпус дал нам на проектирование линии на, в район Маликова 280 тысяч гривен для того, чтобы мы спроектировали. Приблизительная стоимость проекта запустить троллейбус в социальный район Маликова около 30 миллионов. То я себе понимаю, если автобус стоит около миллиона электро, а нам нужно 16 машин, на кольцо, да, на Маликова, то это вложение 16 миллионов для коммунального предприятия. Мы запускаем, не влазя в коммуникации, не влазя в электролинию. Понимаете, да? да. Не влазя в... Потому ну, что 30 миллионов это только работы, а еще нужно купить транспорт на этот район. Поэтому для нас это есть решение на самом деле вот социально значимых районов обеспечить их социальным транспортом. Да. Да.